Здравствуйте, город Калининград, я главный энергетик, Калининградский завод ГБИ «Мелиорация». От лица компании выражаю благодарность группе компаний ВПК за предоставленное оборудование. Оборудование прибыло в срок, никаких претензий нет к поставке оборудования. В общем, мы довольны доставкой. Отдельная благодарность инженеру Налатику. Инженер Налатик прибыл, мы с ним провели монтажные работы. Сказать, он провел обучение двухдневное обслуживающего персонала. Ну что еще сказать. В общем, мы довольны всем, будем работать. Спасибо.